Чешская телевизия представляет сериал «Пацуки». Рапуха Даша. У далекой Моравии, посярод Валаского королевства, на невеликим сметнику каля Визовиц жили два пацуки. Годом и Губерт, это я. А с нами гипсовый карузлик Людвиг и Эдик, поддоследный пацук с Праги. Жили мы у ваутульных шуфлядах старой швейной машинки с видом на пылосос. Раніца была, як усе остатние, только сонейка святила крыху мацней. Як тебе спалася, Годан? Кепска, Губерт. Людвічак такую спеку вельми дрэнна пераносить, и сонейка жахліва пяче. Каб у нас уся хроніка не згарела. А не кропельки, Годан. Высохло дощенту. У нас проблема. Горячиня, як у пустыни. Тень ухопить хиба на одного. Га? Что будем робить? Ну, думайте ж. Один тень знайсти можно под великим слонечником. Гляньте, воде кветка, амаль як древо. Ніякае не дрэва, гэта сланечнік. А які ад яго цень? Вось і ўсё, няма ценю. Сланечнік высах. Гэта канец. Эдік, ведаеш што? Мы яму дапаможам. Першая фаза готовая. Теперь другая фаза. Ходим, дитюки. Мне все ясно, нам туды. Разгэтае вядро. Что мы тут будем рабіць, Губерт? Даверьте гэта мне. Годан, давай! Ну! И снова проблема. Видать, колонка забитая неким брудом. Яким еще брудом, грубиян? Ты ж с дамой размовляешь. Ой, что это? Это рапуха Даша. Я насядить у колонцы, бо лишить что? Что я брыдкая. Я от слез уся опухла. Кажуть быцем, я крапуха. Выглядаю, воде скруха. Что ж меня за молодуха?
як больше не дяучат, я мару маю, что принца жебака коли споткаю. Ах, жабка, мне зашепча, милый, в очи твои, як два святилы. Ты вся такая любочка, круглявая, як бульбочка. Эдик, ты ж ее наполохал. Это не проблема, гляньте. Паненка Даша, отчините. Что ты тут еще робишь, грубиян? Вылазьте и зерните ближей. Соромися, грубиян, ты ж меня не смеешься. Хопить, я никуда не пойду. Паненка Даша, залетник. Али он мне не подобается, хопить, нахабники. Не бойтесь, хлопцы, теперь идея есть у меня. Ой, кто это? Прошу. Механичный жабак. Який пригожун. Можно мне до его скочить? Ква. Вода. Дякуй, Даша. Урэсте, все скончилось добро. У нас есть тень, у слонечника вода, а у Даши новый сябра. Добра ночь. Мы пацуки и зусим не хамяки, у нас и выгляд не абыяки, а проч хвостов, вусов и киптяв есть, а шчатиненная поусть. Прикрым вочи параю в ушей, одно сляпы нас прыме за мышей. Мы пацуки, каб гэта доказать, можем зубы показать.